каждый читал Конституцию, законы, гражданские ходы, где четко записано, что в нашем государстве есть еще одна беспосредняя власть. То есть пятая статья Конституции, которая говорит, что народ есть жировой власти и осуществляет свою власть беспосредне или через государственные, или органы, или органы местного самоуправления. За это время управление было через державную владу и не всего самоврядувания. Что на сегодняшний день мы имеем, мы все прекрасно видим Поэтому вот создание территориальных громад, правильное создание территориальных громад, это является основой, так сказать, вернуть все на свои, на свои места. То есть поставить, перевернуть с головы на ноги, перевернуть систему и дать возможность действительно осуществить народовластия в Украине. Почему? Потому что ну, у нас в государстве все законы построены таким образом и написаны, что у нас властью является не влада, не народ, а властью являются органы, которые там власть президентская, там кабинет министра и все влады. Как может быть влада над владами? То есть народ влада и все остальные должны служить народу. Значит, их называть надо уже не влатою, а службой, которая служит народу. И поэтому без изменения системы власти в Украине народовластия не будет. И территориальная громада ⁇ это ключик, который открывает народовластие. Но ключик, чтобы он открыл это народовластие, необходимо разработать не просто лозунги бросить, что вот надо взять власть в руки, а надо разработать технологию, по которой мы сможем обладать теми властными правами, которыми Конституция наделила народ. Но, к сожалению, технологий, как это сделать, не было. Сейчас мы занимаемся, у нас есть в городе Днепропетровске, в 2013 году была создана территориальная громада города Днепропетровска. Ее можно создать несколько учредителей. И она будет обладать властью только тогда, когда будет наполнено 50% жителей Днепропетровска и плюс один голос. Но на данном уровне представители этой громады могут Понесить. решать вопросы Понесить. по защите, защите коммунальной собственности от разкрада разворовывания и по защите, чтобы землю не разворовывали и заниматься так сказать, разработкой нового законодательства Украины, потому что законодательство Украины сделано на сегодняшний день таким образом, что оно все смешано, нигде нет четкой выстроенной системы, а сделано под конкретных людей или под конкретные условия, или под конкретную какую-то систему деребана. Поэтому для того, чтобы, как некоторые говорят, что надо сначала Конституцию поменять, а потом делать, вы видите, как тормозится вопрос по созданию, по изменению Конституции. Поэтому надо идти параллельно. И в городе Днепропетровске мы, территориальная громаде, пошли параллельно. То есть мы сейчас отрабатываем новые вот эти, так сказать, технологии, которые позволят перейти к той системе, к которой надо перейти. Вот мы сейчас разрабатываем алгоритм создания территориальной громады в большом городе есть районы в большом городе и районная громада в большом городе является основной, которая является собственником земли и собственником коммунального имущества и чтобы ее создать, примерно там 60 тысяч человек в одной в одном районе территориальной громады, значит, людей надо объединить. Вот технологически как это сделать, объединить людей? Вот мы сейчас разработали схему, разрабатываем документы в этом алгоритме, чтобы люди, которые хотят образовывать территориальную громаду, понимали, как это делать, имея документы, основываясь на базовой статьи Конституции, которые по территориальным громадам и те законы, которые не противоречат этим базовым статьям, потому что многие законы противоречат базовым статьям Конституции по созданию территориальных громад и специально вводят в сторону нас от того, чтобы взять власть в руки. Поэтому территориальные громады, это, как я уже говорил, это ключ. Вот овладеть этим ключом, я считаю, наша задача. То есть тех, кто думает о том, чтобы изменить систему власти. Я на конференции, кон, точнее на Конгрессе общественных организаций Украины, Украины, так как являюсь членом Рады Конгресса общественных организаций Украины, выступал и предлагал по изменению системы власти и изменению системы административно-территориального деления, где четко даны перспективы и свет туннеля, как мы можем изменить и каким образом Поэтапно все это сделать параллельно, не борясь с этой системой и не тормозясь. Айти создавать параллельно новую систему, опираясь на то, что уже есть в Конституции и в законах. Это самый правильный путь, потому что два Майдана показали, что майданы не дают того эффекта, который мы ожидаем. Только эволюционным путем эволюционным путем грамотно применяя законодательство можно выстроить новую систему власти и эту систему власти применить для преобразования. Поэтому я призываю всех принять участие в создании механизмов и технологий в этом вопросе. У нас много умных людей, и я вижу сиял здесь много умных, поэтому такое участие, если каждый несет свою лепту, мы очень быстро все это сделаем.